И всем привет, с вами Тем. И сегодня у нас влог 8. Вы смотрите рубрику «Жизнь Лего». И, в общем, у нас сейчас будет как раз вылет. Говорите. Пока нам объясняют, как пользоваться средствами, там, если самолет, допустим, сломался, жилетами и масками всякими. В принципе, сейчас мы должны развернуться на полосу, а там разогнаться и взлететь. Более подробно ознакомиться с аварийно-спасательным оборудованием нашего самолета. Скорее всего, этот влог будет разделен на две части. Первая — это когда я взлетел, а вторая — когда я буду как раз приземляться. Покажу сверху Москву всю. И как я сяду в такси, покажу. Вот сейчас нам объяснили все до конца. И давайте я немного подожду и вернусь, когда мы начнем уже полностью разгоняться. Вот, уже самолет заряжал, сейчас как раз будем взлетать. Я это видео постараюсь сделать не очень долгим, поэтому я решил разделить влог на две части. Но когда я вернусь в Москву, влоги все равно будут. Скоро, наверное, будет рубрика распаковки. Я куплю себе фигурки некоторые по 17 серии и пластину. Если меня плохо слышно, то это меня перебивают, как бы говорят там по-английски. Мне неудобно говорить. Если что, включайте погромче. Вот самолет отводит. Там еще разные самолеты. Вот, я пока не буду, наверное, ничего говорить. Просто наблюдайте. Сейчас я сделаю фокус получше. Сфокусирую лучше. Так. Я поставлю на паузу и потом вернусь, когда мы уже полностью разгонимся. Ну, уже погас свет. Вот везде во всем самолете погас свет. Пилоты будут сами-то ориентироваться по радарам. Я волнуюсь, что в камере будут только вот эти огни видны. Но сейчас мы, поскольку взлетим, их уже будет плохо видно. И ничего не, просто будет темнота, а я хотел немного показать. Я потом буду искать вспышку, разберусь, как это сделать. Или фонарь какой-то, может быть, возьму.
разгоняемся. Сейчас он, по идее, должен набрать небольшую скорость. Это как бы разгон только, поэтому я немного подожду. И вот сейчас, после долгого процесса подготовки, у нас была какая-то маленькая очередь, мы начинаем летать. Сейчас мы пролетим Дубай, и я закончу этот, наверное, влог, потому что вторая часть этого влога должна быть посвящена посадке. Но, наверное, уже когда полная темень будет, я не буду снимать, будет ничего не видно. А время пути до Москвы 5 часов ровно. И вот объявили. Предложим вам обед. После обслуживания питанием вы сможете приобрести товары магазина Ну вот, уже все, город скрылся. Предлагаю вам заполнить купон на покупку И сейчас я товара буду из заканчивать. и передать его бортпроводникам. Мы выполним ваш заказ до начала снижения самолета. Будем благодарны за ваше предложение отзывы о качестве предоставляемых услуг. Уважаемые дамы и господа, рада сообщить вам, что в Российской Федерации 2017 год объявлен годом экологии. В нашей стране действует более 150 заповедников там еще видно национальных немного парков, город. которые вы можете посетить, воспользовавшись. На этом у меня все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Никита.